Готовились к оболоне, знаем ее слабые и сильные стороны. На этом сыграли и добились достаточно много моментов для выездной игры, три из которых реализовали. в полу. Вы знаете, играет команда, как позволяет соперник. То есть, значит, мы не позволили сыграть, вот и все. А так, чтобы сказать, что думки не было обожания было в Абалоне, я бы так не сказал. Поэтому... Тяжело им играть первым номером, еще дома, и мы их заставили играть первым номером. У них это не очень хорошо получается. Она тоже любит командовых, и полетать в контратаке. А куда вылетать, когда мы сзади. Поэтому все, все логично. Вы знаете, я в э, лавочки, мне еще хуже видно всегда. И по моментам очень тяжело разобраться, за что, как, почему. Тут, ну, я не могу сказать, что. Поэтому, потому что я не видел, я не был на поле. Судья видел. Поэтому, может быть, в каком-то замедленном кадре там будет это видно, еще как-то. Ну, я же понимаю, решили. Что... Аппетит приходит во время игры, но мы не будем бежать впереди паровоза, потому что так много мы и набрали очков. То есть мы две игры проиграли командам со второй лиги, Тыльскалия и э, Арсеналу Киев. Э, и тоже попали в такой же капка Команды против нас играли, закрылись, 9 человек стали дома, и мы их не смогли вскрыть. То есть там были разные нюансы. Но для того, чтобы... Повышаться в классе надо уметь и то, и то. Поэтому все поэтапно. Но, конечно, у нас задача быть в верхней части таблицы, это однозначно, и по футболистам, и по нашим условиям мы этого заслуживаем.